синие шелка. Это Пасха, это Пасха. Долгожданная весна. Хор поет так сладкогласно, вторит пению народ. И видит на хиле красной, батюшка с крестом идет. А из храма провожает нас с тобою благовест. Дивной радугой играет солнце в синеве небес. И ликует вся природа, море, речка, луг и лес. Светлый праздник для народа, смерти нет, Христос воскрес! А у нас на сцене воспитанники воскресной школы храма Архангела Михаила города Железногорск, Красноярского окружного благочиния, мюзикл «Красношейка». Встречаем аплодисментами Красноярское окружное благочиние, город Железногорск. Пожалуйста, все, кто на колесе обозрения, смотрите замечательный мюзикл. Называется «Красношейка». Постоянно и неизменно работает с высоким качеством эта замечательная воскресная школа. Более 25 лет объединяет она детей города Железногорска. Самый большой творческий коллектив, очень большой педагогический коллектив. Много ребятишек. Практически каждый ребенок города Железногорска побывал воспитанником этой воскресной школы, либо был на праздниках. Обязательно приходят на все праздники люди в храм Железногорска. Правильно говорю? Замечательно. А теперь обратите внимание на их костюмы. Они тоже изготовлены силами воскресной школы, силами прихода. Поэтому все, кто сейчас вокруг нас, все, кто слышит, собирайтесь перед сценой. Всем птицам были даны имена. А очень-очень маленькая, очень-очень серенькая птичка, у которой не было ни единого красного перышка, была названа Красношейкой. Thank you.
шейка такая же всем. Нет ни одного красного пятнышка, вся серая. Бог видно, забыл покрасить мои пёшки красный цвет. Надо бы ему напомнить об этом. Господи, зачем мне должна называться красношейка, когда я вся серая, от клюва до кончика хвоста? Вся серая. Бог видно, забыл. Что? Их надо заслужить? Предлагает нам шумная разноцветная ярмарка. И бусы, и платки, и сапоги, и все остальное замечательное. Но мы очень сильно ошибаемся, если думаем, что все на свете продается и покупается. Ведь Божий дар не купишь как товар. И талант, красоту, добро и милосердие не купишь ни на одной ярмарке и ни в одном модном бутике. Через всю свою жизнь несла маленькая красношейка слова, когда-то услышанные ею. Свои красные перышки, как Божий дар, ты должна заслужить сама. Быстро сказывается притча, да не скорое дело делается. Медленно течет река времени, унося с собой серые дни серых красношеек. Они оставались все такими же серенькими, ничего в их жизни не менялось. Но в душе нашей маленькой красношейки жила мечта, и помнила она слова, когда-то услышанные ей. Свои красные перышки ты должна будешь заслужить сама. Красношейка вдруг поняла, оказывается, мир – это не только она сама и ее жизнь. Оказывается, вокруг очень много тех, кто нуждается в ее помощи. Много тех, кого нужно накормить, согреть. Много таких ситуаций, когда нужно защитить слабого и беззащитного. А может быть, просто кого-то утешить доброй и красивой песней. Правда, красношейка? Thank you.
смело птиц, куда же птицы с ветром унеслись. Я вижу вас во сне и наяву, пока вы есть, я верю, я живу. В нашей помощи. Накормить голодного, согреть замерзающего. А как много вокруг тех, кто нуждается в нашей защите. Как много слабых, как много нежных, как они нуждаются в нашей любви и опеке.
Наша маленькая, наша серая птичка нисколько не ошиблась. Ее перышки на груди окрасились в красный цвет. И это осталось с нею навсегда, потому что навсегда осталась с ней вера, любовь, самоотверженность, самое главное – любовь. Миром нежно льется в колокольный звон.
Аплодисменты лучшей школе, воскресной школе нашей епархии. Я прошу руководителя воскресной школы получить благодарственное письмо. Коллектив воскресной школы храма Архангела Михаила, город Железногорск, Красноярское кружное благочестие. Большое вам спасибо, низкий поклон за ваше творчество. Коллектив воскресной школы Александра Невского получить благодарственное письмо за участие в нашем мероприятии. Христос воскрес и не Божий, вставайте, да буранёшенька, Христос воскрес и не Божий, умывайтесь, крепи белёшенька, Христос воскрес и не Божий. Дел и поступков прекрасных, каждый день вновь с улыбкой встречать, больше праздников солнечных, ясных. Пусть удача идет впереди, дарит мир только яркие краски, пусть ничто не стоит на пути, в славный праздник божественной Пасхи.